Друзья, как вы знаете, меня зовут Ярослав Фролов, и я занимаюсь подбором домов и участков в Крыму. И буквально сегодня я вам покажу ролик на своих, YouTube, Рутуб, Дзен, ВК, видео, сообщество у меня подбор дома, что у меня там еще есть, нам, что-то еще, и платформа, все, кажется, вспомнил. У меня выйдет ролик про участок, про классный участок. У него есть главная отличительная особенность от большинства вообще земельных участков в Крыму. Это земли гостиничного бизнеса. Там официально можно строить гостиницу. Найдите сегодняшний ролик, посмотрите. В телеграм-канале «Подбор дома в Крыму» он будет, естественно, первым опубликован.